Итак, всем привет. Лада Гранта. Такая проблема, короче, при вращении руля. Резко если вращать, создается стук. Откидывал полностью карданчики, снимал кардан. То есть кардан и рулевую рейку можно, исключили однозначно. Вот. Остается ЭУР. Сейчас попробуем смазать редуктор ЭУРа. Наглядно покажу, что да как. И посмотрим. Вот влево-вправо, когда крутишь, я не знаю, на видео будет видно, а то я в прошлый раз снимал, кадры не успевали, короче. Вот влево-вправо резко. Вот, на кочках, на мелких тоже металлический этот стук, короче, звук. Очень мерзкий, короче. Вот. Ну и что я сделал? Отключил массу на АКБ, короче, и выкрутил вот этот болтик один. Сейчас покажу откуда. С редуктора, да. Здесь это, короче, электроусилитель Мондо. Вот, грантовский. Вот так вот. Здесь крестовой был один болт, не знаю, может их два должно быть, был один. Вот тут три клеммы. Все вытаскиваются, эта хуйня. Ой. Вот эта штука отгинается. Где? Вот там был вот этот один болтик. Вот там. Вот. Там за валом еще второй, всего два по идее. Вот. Сейчас в это отверстие будем нагнетать литол 24. У него рабочая температура 40-120, по-моему. И посмотрим. Так, вот этот болтик, он был оттуда. Вот. Оттуда. Смотрим, что там. Внимательно. Что-то я отверточкой пролез, она упирается. Ну, там должен быть какой-то объем общий. Поймешь. Вот такой в аптеке был приобретен шприц. Можно поменьше, конечно. Вот. Литол 24 сюда набрал. Да, посмотрел 40-120 рабочая температура. Минус 40 плюс 120. Вот теперь туда подлазим, заталкиваем этот, короче, литол и одновременно крутим руль, чтобы там расходилась маска. Вот таким образом ничего не полезло из носика в плане герметично довольно-таки. Вот он встал. Все, закручиваем болтку, крутим руль. Ну все, такой стук пропал. Вот. Но тем не менее обязательно проверяйте все карданчики, болтики, там надо подтягивать, короче. Бывает, они расслабляются. Вот. Там на 13, да. То есть не пренебрегайте, да, вот этим, то, что ниже. Вот, обязательно проверяйте. Ребята, ну а теперь порассуждаем. Опыта нет такого вообще. Насколько редуктор вообще там был смазан, непонятно. Тот, что болт я выкрутил, он был полностью сухой. Полностью. Может быть, нельзя смазывать. Попадался некоторый опыт, да, вроде как без проблем. Вот. Нужны ваши, короче, советы. Вот. Такие дела. Давайте пообщаемся в комментариях. Мой опыт, да, будет, я думаю, для многих полезным очень.